Поехали. 25 минут мне осталось, в принципе. А? 25 минут не осталось. У кого? Что, 25 Восходе? минут осталось. 25 5. минут. 5 минут. Это так много. Приветствую вас. Привет. Командир. Какие дела? Нормально, нормально. Службу служим. Город, город герой Белгород. А ты откуда? Город герой Севастополь. Ну сейчас в Сочах. Ах ты ж боже ж мой, а что ж тебе в Севастополе-то не отдыхается? С 15-го года там здравия желаю. Но отдыхался, да? А годков-то тебе сколько солдатик? Мне 30. Так, так ты уже не солдатик, ты, наверное, офицер. Нет. Я сержантик. Сержантик, сержантик. Маленький, не маленький такой в себе, сержантик. Откуда? Да, не маленький такой, Будулайчик, будка-то. А, да уж, да, уж кормят у нас хорошо. Откуда родом? Родом с Нальчика, с кабардино-Балкарии. А, военного городка. Ты кабардинец? балкарец? Нет, я, я русский. русский. Я родом оттуда. Прожил там, там наверное, всю молодость, да? Да, до 18 лет. Отец потом служить пошел. Отец служил. Отец, мать, Чечню прошли. С военной семьи, дед военный, все военные. А что, ты до сих пор сержанта? Ну, я в данный момент я не служу уже. В штабе козлы попались, прапоры не давали, я командиром отделения был. Ну да, Попытался был. перевестись Попытался перевестись в разведку глубинную. они мое личное дело отправили по месту жительства. Не, не отдали мне в руки, как я его привез им угу. запечатанную с описью. Я понимаю. Не, ну это у нас есть, куда не денешься. Вот этого вот долбаного ну, солдатурства у нас хватает. Тут ты ну, сколько и... парней положили за этой туристики. Да, и получилось так, то, что пока. Восстанавливался, как бы деньги нужны, жилье снимал уже в Севастополе. Так ты в бизнес пошел. И, да? и как-то, да, пошел. Я занимаюсь тюнингом яхт. Mm -hmm. в Нет. А, в Сочи э, Соч Соч да, сказал, Соч Сочи, Соч, Соч Севастополь. Mm -hmm. Ну, наверное, в Сочи сейчас лучше, чем в Севастополе. Не, я в Сочи в командировке на пару месяцев большую часть я в севастополе нахожусь а в 15 да, не, не, не скажу так то что типа там пипец как неспокойно. ну бывают сирены бывают всякие птички летают я ну я в белгороде я, все я там все в белгороде все это, нормально это, мне это знакомо как ты понимаешь. ну, ну я думаю у нас потише даже чем у вас да думаю что да ну, потому что у нас тут вот. да, да, граница всего 30 километров от города. Поэтому тут... Вот. У нас там море, они с Одессой пуляют. Ну, да. А ты да. в пятнадцатом году этот, получается, срочку служил, да? Я служил в четырнадцатом году, но я заходил в Крым, и потом я ушел на гражданку. Три месяца дома побыл и подписал контракт в Севастополе я тебя понял. И и пошло поехало границы. Так ты спецура какая-то, если подобное. Я, я с, с морской пехоты 810-й бригада. А -а -а. Славная 810. -й. Блин, какие потери у нее страшные, пиздец, честно скажу. А какие начале они были? Ну. Отважные у нас пацаны. Ну знаешь, я сейчас вот сижу, меня усадили последние, наверное. Месяцев всем в военкомат усадили. Ну, уже ж не молод, как ты видишь. Uh -huh. да? Ну, да. И я тебе скажу, что... Что меня огорчает, скажу. что большинство людей идут за какими-то легкими деньгами. Они вначале пошли, пацаны, такие же. И там и остались много случаев, как заходили а, и в магазины... Кроссовки понравились, когда зачистки были. Остались в этом же магазине и вот в Метро накрыли. Это Метро, Много метро в каком городе? У них же во всех городах есть. А, я не, не буду решаться там. Да. Вспоминай. Ну да, это неприятные воспоминания. Но я просто по долгу службы сейчас часто бываю в госпитале. Раньше меня это, знаешь, как бы ну, служба и служба себе, да. Я-то человек, как бы повидавший. Но я за вот эти месяцы в госпиталь хожу часто и это совсем меняет сознание. Блин, это просто просто капец. Не знаю. Нужен мир. Не знаю, как, но нужен мир. Хотя нет, я знаю, знаю как, в принципе. Мне кажется, что тот, кто отдал первый приказ, он может отдать и последний, как в Афгане, помнишь, было? Тяжело было вы... да. выходить из Афгана, но нужно. Мне кажется, сейчас ситуация такая же. Потому что иная ситуация, это мобилизация. Нет больше добровольцев, только деньги. Да, есть другая ситуация. Рассказывай, посоветуй. Может, я что-нибудь не знаю. Ну, ты зря смеешься. Знаешь, замыленным глазом. Один... Замыленным глазом, может, чего-то не видно. Да, это такое дело. Как бы если э, жалеть, если жалеть э, тех, кто находится там, я остался а в причем? Украине. Я имею в виду тех, кто То... уже самовара уже то орешником пустить туда, допустим, Тополем, и, так это, и все закончится. Это ядерная война? Да нет. Ну как нет. Или просто тупо на пролом идти, как было при первом заходе, то, что почти до Киева дошли. Не почти, а мы были там в нескольких километрах от Киева. Да, ну, и когда так нам, же тылы, все... нам же тылы порезали. Ну ты это... же военный, ты же должен понимать, что как бы это только в кино можно идти на танке э, без, без тыла. А кормить, чем пацану? Ну, а подвоз боеприпасов, а техника. Ну, ну что ты, правда? А топливо. Ну, а, а топливо. Не выдержишься. Не, ну если бы все было по плану, все, я думаю все бы нормально было бы. И не слушались бы вот этих договоров, типа Нет. давайте договоримся и тому подобное. Я сегодня смотрел э, вот этого коллаборанта, их забыл как зовут. Ну он тоже шел с нашими частями с севера на Киев. Сейчас. Губарев, Губарев не слышал? Такого? Из, Д... Из, Д... Из ДНР. Из ДНР. Он сегодня кому-то из наших давал интервью корреспондентов, не помню, как фамилия, честно, врать не буду. Он говорит, ну что вы слушаете, ну какая, какой же доброй воли, какие договора, они нам просто порезали, порезали тылы. И я тебе как военный говорю, что да, они нам просто порезали тылы. Нам пришлось уйти, мы не потому что мы не хотели Киев. Ну то что, блин, серьезно думаю, что если бы мы могли обеспечивать вперед идущие части, то мы бы отошли назад, нет. Просто возникла угроза окружения. Вот почему они нас выпустили большой вопрос. Ну, слава богу. А тебя как зовут, сержант? меня Денис. Может, назад в армию. Смотрю, ну ты, человек, в принципе. Добровольцев. Я же говорю, добровольцев нет. Все за деньги. Два штуки? Нет. Я уже пытался туда. Осталось, а, пойти, быть, и просто меня просто... пытались да, запихнуть в я... добровольцы. То есть мы хотели пытался... с тобой контракт подписать. Да, я сказал, типа, восстановите меня быстрым контрактом. А они говорят, нет, сейчас можно только, типа, чтобы вы пошли добровольцы. Это, наверное, ты ходил и... в сентябре 22 или в октябре. Ну, я в самом начале там. Я также в Сочи был. Но сейчас ты можно. У нас, кстати, платят у нас в, в, регионе. А, прям... В регионе у нас платят почти больше всех. Саратов только больше платят, чем мы. Да, не... да, это угли здесь. Топят угли. Не хочешь, короче говоря. Ну, да, это я могу, конечно, понять, кому нужно. А. А по поводу Орешника, э, смотри, мы же донесли удар по Днепру, по Днепропетровску, mm -hmm. по Южмашу. А Южмаш до сих пор продолжает работать. Вот и весь орешник. Ну, куда же там запихнули его, куда он прилетел? Ну там же что у него разделяющаяся mm -hmm. боевая часть. Ну да. Там прилетело да, там везде. На несколько частей. Ну, Южмаш, ты же знаешь, что у них делает Южмаш? Нет, не это не знаю, да. Ракеты. Вот ракеты Сатана, знаешь, где проектировались и делались? Нет. Ну, город Днепропетровск, КБ Южная, завод-Южмаш, вот по которому мы ударили Орешникова. Ага. Вот его там и проектировали, в общем-то, его предшественников. Не его сам, сам, а его предшественники все там сделаны. Все наши носители типа ну, типа Сатана. Как он работает? Ну, очевидно, так же, как и наши заводы. Ты что думаешь, они ну, не в Советском Союзе строились? Там куча подземных э -э, производственных помещений и так далее, так далее, так далее. Они защищены <как> от ядерного удара. Что там какой-то орешник наш? Ну, не знаю, не знаю. Как-то на орешник Показался красиво так. Да, как красиво, вот. красиво. Кто же спорит? Мы красиво и на Киев шли. Все, мы красиво. Но крови сколько, понимаешь? Ну, это понятное дело. Ну, мы сейчас говорим, где, ну, где крови мы... не бывает. Ну, мы три бывает, года. Да. Мы три года нашему населению втирали, что мы воюем с НАТО и с США, а теперь в десна целуемся с США. Так с кем мы воюем, мать? С братским народом, мать. Ну тоже, ну тоже, тоже. Вот я сижу здесь, и каждый раз, когда выхожу из госпиталя, пацаны, там много, знаешь, вот особенно многие с Северного Кавказа, вот как раз там недалеко от тебя, парни. Mm -hmm. Но не из, не из Чечни, вот из Дагестана много, очень много, из Дальнего Востока очень много, со средней полосы России тоже много. С Москвы с Питера нет, практически. Да. да ладно, не расстраивайся. Я же тебе говорю, хороший выход из ситуации. Отдать приказ. И все на этом закончится. Все кровопролитие. Не знаю, не знаю. Но ты считаешь лучше Уже. лучше ядерным оружием нанести удар? А как Белгород? Вот по Харькову нанесем ядерный удар? Нет. По Харькову нанесем ядерный удар? А как Белгород? Нет. Как? Курск, не, не я, нет. Ядерный удар нет. Ну нет. ты сказал ядерный топор. удар нет. Нет. Не, ну без без ядерной, э, части. Ну, мы три года их уже выбамбливаем. Х-101, Х-555, Х 59 Х-69. Их Х-55, которые мы у них забрали в начале 2000-х, с их самолетов мы их бомбим. И что? Ну, и не, не туда бомбим просто. Я, же Я говорю, не знаю, просто... куда мы бомбим, но ты пойми правильно, пехота ж города берет. И пехота кровь проливает британцы не смогли выбить немцев из войны, американцы не смогли выбить немцев из войны. Пока пехота не зашла в Германию, война бы продолжалась. Дрездена не осталась, а война продолжалась. Ну я, ну, я просто одного не понимаю. Если мы воевали с Америкой, а теперь с ней дружим, то зачем продолжать войну? Америка вложила туда много бабок своих. Так это же мы это на их земле, все. а они не, а не на нашей. Братец, ты что? Ну, это понятно. Но все равно пытаются как-то разрезать. Да и пускай, это и пускай миром. они там разруливают, как хотят. Пускай деньги у них забирают, пускай, я знаю, все, что хотят, забирают. Почему должны умирать солдаты России? Если мы с Америкой дружим. Ну где логика? Объясни, сержант. Вот и я не понимаю. Понимаешь, и каждым днем я все меньше и меньше понимаю. Ходи у себя там в госпиталь в Сочи, в Сочах. У вас же там есть? Да, я в Севастополе в госпиталь ходил. Ну, тем более. Не один раз. Ну, да, вот. кореши. И задайся вопросом. Да, задаться вопросом это такое. Можно... У меня чуть-чуть другое рассуждение по этому поводу. Расскажи, я... расскажи, сержант. Расскажи. Да. Может, ты меня... да. Может, ты меня окрылишь. Вот так. Да, что, вас-то, куда я вас окрылю? Да а, я, я, я старый мне... уставший Воз... человек. Воз... Уставший от этой войны. Несёт. Но при чем да. тут возраст? Мне нужно вдохновение. Да. Вдохнови меня, сержант. Я же говорю, вот так... Если бы эти, суки, детьми не прикрывались бы, уже, блядь, и населением, уже давно бы, блядь, все бы получили бы пизды там, и все бы было бы заебись. Ну, то есть, если бы они сдались, а да, эффект, ты хочешь сказать. Не, не сдались. Ага. А вели бы э, войну, правильно. А как ты называешь прав... и, Ну, в Сталинграде и, правильная и, война была, Сержант. И, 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 не, и не вели бы себя как конченые. Закрываясь с детьми, Сергей, еще раз пом, помнишь, как мы Сталинград защищали? Это правильная война была? Я не помню, как защищалась ну, я тебе расскажу. Армия Чуйкова в городе Сталинград противостояла прямо в городе э, Вермахту, армии Паулюса. С флангов были польские, с одного, с другого, румынские войска. А за э, Волгой стояла и ждала, э, стояла ждала еще две наступательной группировки наших. А в это время Сталинград уничтожался. Это мы прикрывались детьми или защищали Сталинград, как ты считаешь? А также точно было в Минске, также точно было в Киеве, в Харькове, в Белгороде, в Ростове. Ну, то есть нам можно воевать... Но... Да суд Суджа, что там, Господи, вот наш э, курский, курский, курская область, город Суджа. Но. но мы же ее уничтожили, когда они туда зашли. Но, больше а, нет. Там были люди. Ну, а там были люди? Ну, конечно, были. Вот сейчас но. мы заходили, когда освобождали Суджу. Суджу. Посмотри, интервью берут у местных жителей. Они же были? Ну мы же бомбили. Ну, бомбить можно по-разному же. Ну да. Ее бомбить не было. Ты считаешь, что, ты там, ты считаешь что у нас есть избирательные... Авиационные бомбы. Этого убиваемого этого нет? Ну ты серьезно, сержант? Ну ты же в армии служил. Не, ну я не знаю, я просто не могу утверждать, потому что меня там не было. Скажем так, я не хочу браться за э, а, я был, а я был вот. в Изюме, был, в Волчанске был. Суд же не был. Ну, я в Лисичанске был. В в что был. осталось от Лисичанска? много домов стоит и как бы нормально я был там 800 метров падали снаряды также прилеты были, ну, были. но были Ну вот я тебе как быво да, много, вот ну, много захерачено. но сейчас там люди ездят на машинах магазины работают и как это и как это, это оправдывать ситуацию был. зачем надо было уничтожать город чтобы потом его снова отстраивать это же мы пришли не они так так а как по-другому? Я Ты рассуждаешь сейчас так, как генерал гитлеровской армии. Вот мы зашли в Белгород, гитлеровцы типа, да, и что, не стреляйте по нам, потому что там живут белгородцы, как же ж выгнать? Вениками, цветами. Но ты же понимаешь, что это такие же люди, как мы, они не сдадутся. А гибнуть будут мирные люди и пехота. Вот это моих особо... Куда же ты? Ну, здорово. У тебя звука нет. Слушаю. Да, не выдержал Берлага, не выдержал. Подкачал, подкачал. Скумбриевич, подкачал. Ну, что ты зробишь? Ну щось, якесь непорозуміння ми йому в голову посіли. Ехобург, дякую за спонсорку, дякую за спонсорку і продовжуємо працювати.